Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman detik-detik roketnya diluncurkan ke posisi militer Ukraina. Rekamannya diunggah di Telegram Kemhan Rusia pada Senin 10 Juni 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, Rusia kirim hujan api dan tepat menimpa posisi militer Ukraina. Awak beberapa sistem peluncuran roket menyerang benteng angkatan bersenjata Ukraina dengan roket atau peluru fragmentasi berdaya ledak tinggi 122 mm. Benteng Ukraina dikabarkan hancur total, namun tidak dirincikan jelas lokasi dan total korban jiwa yang berjatuhan di pihak Ukraina. Kendati demikian, rekamannya kini telah menuai berbagai komentar dari warganet. Satu lagi senjata militer Ukraina yang dihancurkan angkatan bersenjata Rusia. Kali ini MLRS menjadi sasaran hangat serangan artileri Rusia. Rekamannya beredar di Telegram Kementerian Pertahanan Rusia pada Senin 10 Juni 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan pasukan artileri dari kelompok pasukan barat Rusia menghancurkan Grad MLRS angkatan bersenjata Ukraina di pinggiran desa Yampol Donetsk. Sebuah kendaraan tempur yang menembaki posisi Rusia terdeteksi menggunakan drone pengintai dari ketinggian. Koordinat pasti MLRS Ukraina segera dikirimkan ke pusat kendali artileri dan senjata tugas. Awak artileri Silk Robert Mount 152 mm MSTA SM-2 setelah melepaskan beberapa tembakan berhasil mengenai kendaraan tempur militer Ukraina dan awak di dalamnya ketika mencoba menyamarkan diri di sabuk hutan. Kementerian Pertahanan Rusia merilis sebuah video yang memperlihatkan kerja tempur pasukan pusat Rusia saat menghancurkan posisi angkatan bersenjata Ukraina di arah Avdiivka. Rekamannya diunggah di akun Telegram Moderasiya pada Selasa 11 Juni 2024. Prajurit dari awak howitzer D30 122 mm dari formasi senapan bermotor gunung dari kelompok pasukan tengah menghancurkan senjata artileri kamuflase angkatan bersenjata Ukraina. Kubu Rusia secara konsisten terus menargetkan serangannya pada penghancuran posisi dan peralatan militer Ukraina yang terdeteksi. Seperti yang terlihat dalam rekaman, rentetan serangan diklaim tepat mengenai sasaran. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Awak howitzer Giachin B menyerang benteng angkatan bersenjata Ukraina di wilayah Kharkov. Rekamannya diunggah di akun Telegram Moderasiya pada Selasa 11 Juni 2024. Unit kelompok pasukan utara terus menghancurkan posisi unit Ukraina, mendorong angkatan bersenjata Ukraina semakin jauh dari perbatasan dengan wilayah Belgorod. Sehari sebelumnya, sebagai hasil kerja terkoordinasi dengan baik dari awal senjata Giachin B, operator UAV pengintai lebih banyak menghancurkan benteng angkatan bersenjata Ukraina. Selain itu, kehilangan 20 tentara tewas dan terluka. Insiden ini menambah daftar panjang kerugian yang didapatkan angkatan bersenjata Ukraina. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Готовности один огонь.
Pesawat tak berawak atau drone FPV Kamikaze seri BT-40 Rusia kembali membuat kelompok militer Ukraina alami kerugian besar. Terbukti dalam sebuah rekaman yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 11 Juni 2024. Di wilayah yang tidak disebutkan namanya dalam narasi unggahan, drone militer Rusia bekerja sepanjang hari. Saat malam hari, pengangkut personel lapis baja internasional Max Pro yang dioperasikan Ukraina terdeteksi oleh drone Rusia. Tanpa ragu, drone militer Rusia langsung mengejar targetnya hingga menyerang dengan sangat brutal. Meski gelap, pertemuan itu berlangsung panas meski hanya berlangsung singkat. Insiden ini menambah daftar panjang kerugian yang didapatkan angkatan bersenjata Ukraina. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Sebuah video ramai diperbincangkan warganet di media sosial Telegram pada Selasa 11 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan rangkuman kerja tempur angkatan bersenjata Rusia dalam menyerang posisi kelompok musuhnya. Pejuang Rusia ini hari demi hari membebaskan tanah Donbas, konsisten menghancurkan musuhnya. Sebagaimana diketahui, perang yang telah memasuki tahun ketiga ini tak kunjung mereda, malah justru semakin menjadi-jadi setiap harinya. Militer Rusia menembaki musuhnya dari segala arah, memberikan kerugian yang signifikan pada militer Ukraina. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. С 25 по 31 мая вооруженными силами Российской Федерации нанесено 25 групповых ударов высокоточным оружием, в том числе гиперзвуковыми ракетами «Кинжал», а также беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены командные пункты, объекты военной аэродромной инфраструктуры, средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего, цеха производства и места хранения безэкипажных катеров и ударных беспилотных летательных аппаратов. Кроме того, поражены пункты временной дислокации подразделений Вооруженных сил Украины, формирований националистов и иностранных наемников. Подразделения группировки «Войск Север» в ходе ведения боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. В течение недели нанесено поражение живой силе и техники 5 бригад Вооруженных сил Украины и 2 бригад территориальной обороны, а также отражено 20 контратак противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 1740 военнослужащих, 3 танка, 9 боевых бронированных машин, 28 автомобилей, 8 боевых машин реактивных систем залпового огня «Град» и «Вампир», а также 29 орудий полевой артиллерии. Подразделения группировки «Войск Запад» в течение недели освободили населенные пункты Берестовое, Ивановка Харьковской области и продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированием 8 соединений Вооруженных сил Украины и 2 бригад Нацгвардии Украины,
отразили 11 контратак подразделений противника. Потери вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 2310 военнослужащих, 3 танка, 10 боевых бронированных машин, 35 автомобилей, 2 боевые машины реактивных систем залпового огня «Бастион», а также 30 орудий полевой артиллерии, в том числе 14 западного производства. В течение недели подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю и нанесли поражение живой силе и технике 12 соединений вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Северск, Острая, Красногоровка, Елизаветовка, Новый, Константиновка, Раздоловка и Часов-Яр Донецкой Народной Республики. Отразили 2 контратаки подразделений штурмовых бригад вооруженных сил Украины и бригады территориальной обороны. За неделю на данном направлении противник потерял до 3415 военнослужащих, 4 танка, 8 боевых бронированных машин, 30 автомобилей, 25 орудий полевой артиллерии, и из них 11 иностранного производства. Уничтожены 19 полевых складов боеприпасов вооруженных сил Украины. В течение недели подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение в глубину обороны противника, освободив населенные пункты Архангельская и Нетайлово Донецкой Народной Республики. Нанесли поражение формированием 9 соединений вооруженных сил Украины и Национальной гвардии в районах населенных пунктов Яснобродовка, Константиновка, Евгеновка, Сокол, Розовка, Семеновка, Новгородская и Селидово Донецкой Народной Республики. Отразили 31 контратаку штурмовых подразделений противника. За неделю на данном направлении вооруженные силы Украины потеряли до 2515 военнослужащих, танк, 15 боевых бронированных машин, в том числе 3 боевые машины пехоты Брэдли производства США, 19 автомобилей, 3 боевые машины реактивных систем залпового огня «Град», а также 51 орудие полевой артиллерии. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 2 бригад вооруженных сил Украины, 2 соединений территориальной обороны и бригады Нацгвардии Украины. Кроме того, отражены 4 контратаки в формировании 72-й механизированной бригады вооруженных сил Украины. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 920 военнослужащих, танк, 2 боевые бронированные машины, 33 автомобиля, боевая машина реактивной системы залпового огня «Град», а также 18 орудий полевой артиллерии, из которых 5 западного производства. Подразделения группировки войск «Днепр» в течение прошедшей недели нанесли поражение живой силе и технике 2 бригад морской пехоты, 3 соединений вооруженных сил Украины, бригады территориальной обороны и бригады Нацгвардии Украины. Противник за неделю на данном направлении потерял до 325 военнослужащих, 3 боевые бронированные машины, 24 автомобиля, 17 орудий полевой артиллерии, в том числе 3 американских гаубицы М777 производства США. Авиацией, средствами противовоздушной обороны сбито 2 самолета МиГ-29 и 2 самолета Су-27 воздушных сил Украины, 14 оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства США, 17 управляемых авиационных бомб «Хаммер» производства Франции, 6 противорадиационных ракет «Харм» производства США, 6 противокорабельных ракет «Нептун», 58 реактивных снарядов «Хаймерс» производства США, «Вампир» чешского производства и «Альха», а также 312 беспилотных летательных аппаратов. В течение недели сдались в плен 45 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 607 самолетов, 274 вертолета, 24 902 беспилотных летательных аппаратов, 524 зенитных ракетных комплекса, 16 208 танков и других боевых бронированных машин, 1325 боевых машин реактивных систем залпового огня, 9900... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.